Готовим ужин. Мангальчик уже подрастопили. На ужин у нас сегодня шашлык. И что тут Елена Николаевна вот такое вот придумала, да. Это что, сначала в фольге, а потом, да, на дымку сейчас отдается? Сейчас развернем фольгу, чуть-чуть запечем, потом, чтобы она пожарилась, развернем. Вот так вот. Вот такая вот вкуснота. Вот с таким вот обалденным видом. Рыбалку бы еще организовать, но пока рыбка отказывается. Одного рыбца взяли, такого неплохого. И все. Ну ладно, сегодня только первый вечер. Наслаждаемся.